Всем здравствуйте, расскажу, какие сроки начала ремонта. Этот пункт есть в договорах ремонта, и в нем указано, что подрядчику будет необходимо начать ремонтные работы в течение 10 рабочих дней после заключения договора. Но, как правило, работа начинается раньше. Так что да, эти сроки не сказать, что очень большие, то есть только 2 недели. И я рекомендую, конечно, заказывать ремонт у тех компаний, у которых подрядчик будет с этим справляться быстрее, так как зачастую так определяется вообще качество услуг компаний. Так что вот, в принципе, сроки 2 недели. То есть мне это, я бы сказал, стандартный срок, но бывает и быстрее. Так что вот, всем спасибо за просмотр, всем удачи и всем пока.